Всем привет, дорогие друзья и подписчики! Сегодня я вам расскажу, как для кукол Monster High, для Барби или для Ever After High смастерить чайник. Для этого вам понадобится обычная линейка, потом ножницы, вот такой цветочек, трубочка, карандаш, универсальный клей. Если есть у вас клей-пистолет, у меня тоже есть, но я его не буду использовать. Мне понадобится вот такой. И обыкновенная белая бумага. Давайте приступим. Мы берем линейку и размечаем примерно где-то 2 сантиметра. И до самого конца. Чайник можно сделать разноцветным, а можно сделать из обычной белой бумаги. Потом его раскрасить. Вырезаем полосочку. Вот у нас такая полосочка. Теперь мы берем обычную трубочку и начинаем крутить. Но мы трубочку не приклеиваем к бумаге. После того, как немножко накрутили, дальше крутим уже вручную. Вот. Я накрутила вот такую вот трубочку. Теперь мы должны выдавить немножко клея и это все аккуратненько приклеить. Если вам будет интересно, как сделать чашечку, пишите в комментариях под этим видео. После этого все аккуратно размазываю и приклеиваем. Мы приклеили. У нас получилась вот такая штука. Теперь из трубочки вырезаем вот такой вот долговатый сторонний металл. Теперь вот так надрезаем и приклеиваем. Приклеиваем мы очень аккуратно. Вот так. Если будет много сильно, мы должны отрезать. Тогда приклеить. В самый раз. Мы берем и аккуратно на вот этот гриб намазываем клеем. Так. Вот. Теперь мы аккуратненько все делаем и приклеиваем. Приклеиваем мы вот так. Вот. Сейчас я вам покажу, как приклеить. Клеить просто. Да, приклеиваем и все. Но у нас потом там само. Да, сюда клеится. Вот так. Теперь нам надо сделать ручку. Извлекаем маленький такой вот ручной этот. И аккуратно клеим. Вот у меня на пальцах клея хватает. И приклеиваем. То клей вообще никак не хочет от этого оторваться. Я не хочу портить клей. Вот у меня есть клей. Не клеится, ладно.
Вот. Все. Чайник готов. Вот такой чайник мы сегодня смастерили для кукол. Теперь наши куколки будут пить чай с удовольствием. Пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, пока.